Всем привет, дорогие зрители, с вами Айси Гёст. И мы продолжаем проходить основной сюжет и просто отрываться в GTA 5. Что ж, сейчас мы едем на очередную миссию, не знаю, ну, скорее всего, это какая-то второстепенная, может быть и нет. О, есть всякие, бегая тут, капец. Так. Играем мы за Майкла, да, за того же самого Майкла, у которого в прошлом выпуске окончательно распалась семья. Ну, блин, серьезно, дул я такую семью, нафиг не надо, блин. Майкл всего добивался сам, а в том, чем они живут, это все благодаря Майклу. Говнюки, серьезно. Я вот смотрю, блин, просто наблюдаю за этими, и я... Не знаю, что сказать. Это жесть какая-то. Просто жесть. И такое реально есть, ребят. И, блин, не дай бог кому-то с таким столкнуться, серьезно. Это вообще бред какой-то. Ну ладно, не об этом. Сейчас мы, собственно, гоним по автостраде. Демонстрируем свои такие, ну, слабовастенькие, конечно, скилл вождением. Так. Блин, я, если честно, уже ехать задолбался. Ну, а вот мы, в принципе, практически на месте. Ну что ж. Люблю быстрые тачки, а долго особо ездить не приходится. Так, где-то там. Ладно, это, наверное, тачку оставим тут. А сами пойдем куда-то туда. Hey, my favorite client finally remembers my number. How you been, buddy? Кто у нас здесь? It's a conspiracy by the pharmaceutical monopolies. Что это за дерьмо? Кто ты такой? Excuse me, sir. Can I talk to you for a second? The fuck are you talking about? I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about. I don't give a fuck about reefer. No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is tyranny by morons. Чувак, да у тебя стул на соплях даже держится. Ты гонишь. You want a drag? Nah, I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. I grow it myself. Да ну нахер, Майкл, не гони, блин, не надо. Ну его нафиг, попробовали мы уже ману такую небесную. Хватило с нас. О, блин, Майкл, да ну нахер, ты чё, дурак? Всё, пиздец. But I do get concerned about the monsters. Потеряли мы Майкла. Yeah. I mean, I'm sure they're nothing serious, but, I never let them get да вот ты чего, чувак? Не гони, а? What the fuck? В натуре what the fuck? Блин, сейчас, короче... блин! Вы еще кто такие? А ну давайте, блин, валите отсюда, во пришельцы, а? Опыты надо мной проводить решили. Да не возьмете вы меня в жизни, блин. Вы че мне за траву дала? Пиздец, вообще жесть какая-то. Валите нафиг, вы, блин. Наркоманы, динозавры, блин. Кто еще, а? Лучше не будете вы мне. Давай, до свидос.
Боевик экшен! Давайте! Вы разрушили мне мою жизнь! И вы поплатитесь за это! Кто здесь? На! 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 Я просто не бессмертен! Я всемогущ! Да! Давай, рискните! Кто еще? На! На! Кто? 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 Откуда? На! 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 На тебе! О, нифига себе, дырки в башке. В смысле? А ну вали-ка отсюда вот. На, давай, блин, вообще, вот это так трава, да ну нафиг. Этого человека вообще посадить надо. Мана небесная, ты чё гонишь, а мана небесная? Вы ещё гоните? А это на самом деле все люди были, да, блин? Перестреляли, короче, ментов всех поганых, блин, мудаков. And after that, you see, the liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I think I can count on your support. Блин, дайте сейчас мешочков тащу. What are you talking about? We discuss globalization, the state. Stay the fuck away from me. But it's a good cause. Да пошел ты, блядь, со своими инопланетянами, ты гонишь, блядь. Вообще, вот это так жесть, блядь. Да ну нафиг. Вы гоните. Не-не-не-не-не-не-не. Я больше не буду, нафиг. Не хочу. Пошел в жопу тебя, блядь. Ух ты, че гонишь? Не, ну травка нормально растут. Ты вообще крыша может поехать. Ты прикиньте, так затянуться, а? Ну если дома еще будешь, начнешь, короче, блин, да ну нафиг, не. Это вообще жесть. Короче, затянулся, блин. Потом пришел, когда пришел в себя, очнулся, блин, ты уже за решеткой. Последнее, что ты помнишь, то, что ты затянулся. А все, что было дальше, как будто ничего и не было. А сам прикиньте, блин, вот так вот тоже. Ходишь, всех расстреливаешь. Откуда у тебя пулемет появился, непонятно. Хотя, в принципе, на Майкла же не посадили, ничего. Так он в своем подсознании поубивал пришельцев. И нормально, герой. Все отлично. Ну, мы выиграли, мы отлично все сделали. Всех убили. Всех пришельцев. Ну, конечно, чуть ли не сдохли, но, блин. Это уже как-то пофиг. Оо. Так. Следующая миссия. Не понял. А на таком я не ездил. А ну, стоять. Не, ну, ребят, блин, на таком я не ездил в натуре. Все, давай выходи, блин. Забирай. Да я покатаюсь на таком натуре, блин. Интересная штука. Ездит. Да ты ездить на ней не умеешь. Такие тачки любят скорость. Воу, погнали. Вот так рывок. Куда сюда поворачиваем куда-то? Вообще непонятно, куда ехать. А чё это было? Ты чё гонишь?
настолько низкая подвеска. А здесь что, еще один наркоман какой-то? Bite me. Not now. Message for me, get off your fat ass. I see this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife. No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single. It doesn't worry me a bit. Да, она, блин, куда уж в лучшей форме, чем твоя жена. Now go fuck yourself. Чересчур в лучшей форме. Yes, I'm okay. Just fuck you, all of you. I'm on a run. Well, you seem a little upset. Нафиг она опасная какая-то. Still run you into the fucking ground. Okay, hey, I played high school football, all right, sweetheart. All state, QB. Whatever. Just don't have a coronary. Let's go! Да ну нафиг, Майкл. Блин, ты ж куришь, блин, это жесть. Ты зря это... Okay, ma'am, boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. О, жесть, короче, Майкл, блин. Все, паркур, блин. I feel like I'm being chased by my creepy uncle. Не-не-не-не-не, иди ты в жопу. I can't believe you're cheating already! Stay on the path! Oh, look who it is! The man who can't stay on the path! Ха-ха! Run on the road! Take that traffic head on! Yeah, I could have guessed you were one of those. That space is yours! Own it! Screw you, I'm running here! Ха! Да пошли вы, я бегаю, я бегаю, я тоже бегаю, между прочим. Так что иди ты нахер тоже. Оп, оп, по ступенькам, оп, оп, оп. Да она быстрее бегает по ступенькам. Just give up. You're overcompensating. Age rage, firing on all cylinders. А ну в стороночку, блин. You and my wife should hang out. Okay, here we go. Left push. Come on, flick the switch, Marianne. Let's go lactic. Ты будешь, Майкл, ты чё? But you, you give me hope. I own you! My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit. Yeah, because you're a walking advertisement for therapy. О, фак, мы в натуре сейчас сердечный приступ словим. Нет, нет, нет. Короче, все, пиздец. Screw you, black feeling! Men suck! I rule! Ну, вообще красавчик. И шо? Ууу, да я провалил вообще. Нифига себе. А чё так? Фу, так нечестно. В натуре, блин. Ладно, свалите с дорожки, блин. I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. It's running. How much gear do you need? I feel like I'm being chased by my creepy uncle. I can't believe you're cheating already. Stay on the path. А мне похер, иди нафиг. Oh, look who it is! The man who can't stay on the path. You poor ass. Of course I wore a condom. Run on the road. Take that traffic head on. Yeah, I could have guessed you were one of those. That space is yours. Own it. The road is for runners. Вот, блин, жесть. Мы тут в натуре не выиграем. You broke my cadence, you fucking moron! Stay out of my way, muffin top! Так. По ступенькам мы проигрываем. Блин, жесть. Это нечестно. Оп! Давай. Оп! По ступенькам, так, отлично, все, okay, побежали дальше, побежали, come давай. Flick the switch, Marianne, let's go lactic. I thought I had issues, but you, you ха-ха-ха, нет, пошла нахер, корова, и ты, блин, вали нахер. Right near here if you want to work through some shit. Сейчас тебя сделаю, ладно, неважно. Оп, я могу даже попрыгать. Нет, последний рывок, и мы сделали ее. Not too shabby, huh? Totally null and void. I'd have annihilated you if you hadn't taken that shortcut. Uh-huh. Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me.
Screw you! You're lucky I'm tapering for a try! Ну да, ну да. А мы, ребят, красавчики вообще. Так, а что теперь вообще делать, а? Странно как-то. На карте миссии, я так понимаю, нет. А, это для Тревора, это для Франклина. Это... Что за херня? Что это? В общем, не важно. Давайте выберем, в общем, допустим, Франклина. Поиграем за него немного. Нифига себе, Франклин, ты чё? Чё ты творишь? Ах, ты ж красавчик, отдыхает вообще. Man, I need to get some health food in this damn house. Да, ты че, нормальная еда, успокойся. Чипсики. Все норм. Не кипишуй. Это как? Полотенчика. О, фак. Да, о таком виде мечтать можно, блин. Я уже про квартирку молчу. Это еще Франклин. Бегом занимался, да? На пробежке был? Красавчик, конечно, красавчик. Ничего не скажешь. Так, ладно. Что ж. Тоня. Чудаки и прочие незнакомцы. Личный транспорт. И что же выбрать-то? А вы что такое? Барри. И куда? Как вы думаете? Давайте... Я не знаю, блин. Что-то херня какая-то, в общем. В общем, я так понимаю, сейчас нам надо просто выполнять миссии, вот эти вот. Немножко эти. Второстепенные, блин. Неприкольные. Ну, от этого никуда не деться, так что давайте выполнять уже. Да-да-да. Слышит ты, не тормози, дебилоид. Фу. Так, я стараюсь не врезаться. Но эти... Я тебе сейчас таких моронов сделаю. Езжай, вали отсюда, если тебе страшно. А мы погнали в этот. К Тоне. Тоня, это он или она? Ну, по идее, она. Охренеть, вот это езда, блин, жесть. Охренеть. А это болезненно было, скажу я вам честно. Пора, в общем, если что, тачку менять. Да. Неважно. Немножко с ветерком тоже не мешало бы прокатиться. Чё-то далеко ехать, а, блин? Не, ну Майк, конечно, дал вообще, блин, со своими пришельцами. Красавчик. Я тебя сейчас тащу, понятно? Hey,
couldn't stay away. И что? Tanya, do you ever clean your raggedy bitch ass up? Fuck you, Lamar. I mean, Franklin or whatever. Everybody on the block knows you're going Vinewood and shit. Well, shit, if going Vinewood means I ain't hitting the pipe like 1992, then shit, I'm guilty as charged. Punk ass. What? Bitch ass. Excuse me? Look, I'm sorry, but where's your love for the hood? JB ain't doing good. He needs help. We need your help, nigga. We gonna lose everything. All right. Shit. What do I gotta do? Same as before, boo. A little help with the tow truck. Nothing for a real man like you. All right. You just get yourself together. Your ass done went crazy. Фу, нахер. Жесть. Меня только не трогай, фу. You never could say no to me, Franklin Clinton. I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shot. Да ну не дай бог. What, we was like 13? But you was a man after that night. Damn, every time with this shit. And nothing even happened. Фу, да прекращайте. Good, I know that wound ain't healed. Гадство. Меня сейчас тошнит. That's our truck. You know the drill. Да иди ты нахер, обойдусь без твоих указаний. Давай шевели своими, блин. Я бы сказал. Ай, блин. What you got? 10-4. We got an SUV in a handicapped spot without a sticker at the Lucky Plucker in Little Soul. Do you copy? You know I don't copy. I'm an original. Yeah, we got you. JB still sick. Man, you sure you need me? Типа миссию. Cause you look like you know what you doing. One, I can't drive. And two, this ain't no work for a lady. Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya? Хотя на самом деле, ребят, GTA 5 это та игрушка, которая... Like your aunt, you mean? I saw her fake. Ты не хочешь ехать, я тебя сейчас заставлю ехать, понял? Да, чего? Yeah, да, that да, we да. Can't agree on. And I got qualifications, honey. Like hell you do. I got a certificate in cosmology. You смотри, куда едешь. You never seen my nails. What, you going into space now? You always did think you were so clever. Remember Davis High? You didn't learn shit. Ну а что, ребят, делать такой игре еще? Конечно же развлекаться, особенно когда едешь на, блин. А. Особенно когда едешь на таком, блин, грузовике, который хрен, блин, остановишь. Да он в натуре сбивает все практически. Ну, я иногда перебарщиваю, преувеличиваю, но все же. Так, ладненько. И где эта машина в неположенном месте? Это типа она? Да ладно, ты гонишь, блин. Да это мы знаем. We're on, boo. Let's move it out. А вот и хозяин выбежал, ха-ха. Или нет, или да. Скорее всего, да, мне так кажется. Да, он орёт, короче. Все, погнали отсюда. Тут в натуре нас не запалили по-жёсткому. This ain't a job for making new friends, is it? I thought you been into some repo work. Yeah, that's true. Same shit, but nicer cars. И опять, блин, болтать. Они задолбали болтать. An honest dollar that I ain't seen yet. Man, JB need to get his head straight. JB's going through a hard time. A hard time sitting on his ass smoking crack? I gotta keep his hours up. Word is, they gonna sell the business. A new owner ain't good news for the drivers with no papers. JB sold his social for a piece 2 years back. I see the problem, but I just don't see that as mine. You too good to cover a brother now? I'm here, ain't I? I've been covering that brother for 20 years.
Ах, еще придумают ехать куда-то далеко, это капец. Все бы, конечно, было хорошо, если бы эти побочные миссии. Да. Сегодня был такой усталый, так, ну я даже не знаю, ну устал после рабочего дня, было довольно-таки скучно. Ну все как обычно, в принципе. Конечно, то, что без происшествий, это хорошо. Когда скучно, как-то тоже не очень. Так, пока с этим. Иди ты нахер, тупица. Чё-то я взял, короче, слишком сильно. Может приспустить эту. О-о-о-о. Блин, жесть, короче. Жесть какая-то. Не, мне никогда не быть водилой. Говорит Франклин. Чувак, пошел в жопу. What you doing to that car back there? I'll make it up to you, Franklin. You know I will. See you round. Иди нахер. Мне тоже, блин, я задолбался уже с этой херней. Так, все, погнали, далее, далее, далее. Че у нас? Вот. Барри. Погнали туда. Бегом. Иди, не стой сзади. Иди нахер. Оп, все, погнали, погнали, погнали к Барри. А кто такой, кстати, Барри? Не помню. Подзабыл немного. Барри, я помню, Барри с Resident Evil. Отец Мойры вообще такой классный чувак. Любил за него играть. Мойра там вообще девчонка такая, такая вообще молодчага. Под конец, в конце сюжета вообще на последнем боссе, блин. Не ожидал, вообще очень не ожидал. Ну ладно, дело не в этом. Дело было. Вопрос был в баре. Кто это? So I take it I can count on your attendance, friend. Huh? At the smoking. We're what? Смысле торчащая забастовка. Мне уже не нравится. We're gonna bring down the government by smoking weed together in a public place. It's very effective. I'm prepared to be a martyr, friend. Are you? Shit, if being a martyr means to smoke good weed, for sure. Would you like a little warm up? You know, before you go and collect the supplies? Before I what? You know, get the supplies. Can't have a smoke in without smoke. You know, ну, cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet protesting. Там, где был Майкл. Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me. We're gonna crush them with our resolve. Have a little taste of that. Это пиздец. Все. До свидос, Франклин. Just a mellow, sophisticated high. Man, it seems a little dry. Can't you see the aliens? Man, what else are you taking? This is garbage. Anyway, just get the stuff. It's a revolution, and then call me. Crazy motherfucker.
Охереть. San Andreas needs you. I'll text you where the stuff is. Hey, go quick before someone sees you. And look out for the cops and the monsters. They're everywhere. Это жесть. Вот так на. Красава. Money for cat food. I'm being watched. The cops are on to me. Get out of here. You know too much. Ну ладно, раз надо уйти, так и делай. Go now. We can't be seen together. А что делать надо? Я не пойму, блин, вообще. Жесть. Ага, все. Блин, ну после травы сушит, это же стопудово, блин, не знаю эту хрень. Так что, надо... Оп, немного там освежиться. Оп, отлично, нифига себе, всю банку за один глоток бахнул. Красава. Так, погнали-ка сюда сразу. Да, интересно будет еще за Тревора, конечно, подъехать к этому чудаку. Франклина не взяло вообще, вот красава, бля. Закаленный сразу видно. Этим делом, прошаренный. Оно вообще даже ему не понравилось, блин, так сказать. Как обычно, на запах все это дело, на вкус. Херня, короче. Трава. Франклин вообще красавчик. Говорит, херня трава, твоя трава какая-то, блин. Опа-на, ты кто такой, а? What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet? No, not yet. He must be slacking. He's always slacking. He's a fool, bro. Yeah, sometimes. Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it. I say go fuck yourself. Bronze medal then? Funny motherfucker. Раздобыть автомобиль. Зашибись. Что ж. Ну, раздобыть автомобиль. Это, в принципе, не так уж и сложно. Сложно раздобыть хороший автомобиль. Так сказать, гоночный. Гоночную машину, правильно? Правильно. Какой-нибудь спорткар. Вообще было бы замечательно. А сейчас, в общем, бегаем, блин, и машину найти не можем. Это специально же ведь сделано. Надо было на мотоцикл, что ли, сесть и... В общем... Что-нибудь устроить. Нашли бы тачку, погнали ее, все было бы замечательно. Да не вижу я никаких спортивных тачек. Просто провал какой-то. Не, вы чё, я на этом гнать не буду. Издеваетесь, что ли? Так, поехали туда. Я думаю, мы сейчас что-нибудь найдем интересное. Нет, он мне не нравится. Блин. Неужели тачку так сложно найти хорошую? Все как назло на каком-то дерьме катаются. Полегче, ребят. А что если на вот этом покататься?
О, да, американская мощь. Ну, погнали. Надеюсь, мы не продуем. И надеюсь, эта тачка нас не подведет, потому что она офигенная. Ну, такая. В общем, интересная по-своему. Теперь нам сюда, и мы практически добрались к стартовой линии. Are you racing or watching, Franklin? Alright, Dean. Погнали, ребятки, погнали, покатаемся сейчас. Is that how you wanna play? Вот это вы зря. Ну что ж, покатаемся, значит. Блин, они резвые. Да святос первый. А чё они творят? Вообще бешеные. Так, я уже третий. Ну, а там, где третий, там и второй. Воу! Идите сюда, сучки мои. Ай, блин, догнать бы. Давай, втопи педаль поглубже. Зараза. Непросто, конечно, непросто. Второй круг. Сейчас мы должны взять. Я второй из шести. О, блин, все было замечательно. Давай, втопи, втопи поглубже. Гребаный столб, ненавижу. Ненавижу столбы. И тебя, сучка, ненавижу. На тебе, падла. Франклин испугал гонщика. Да пошел он в одно место, этот гонщик. Ладно, короче. Зе? Так, не надо мне ваше Z, я отвлекаюсь из-за этого Z. Блин, все равно нажимаю Z, непонятно, в общем. Какая-то таблица. Соперников или что-то там. Ну, не важно, не интересно. Нам интересно сейчас гонку выиграть. О, вот это я так, короче, загнал. Блин, зря я, в общем, это корыто взял. Блин, оно, конечно, классное напрямую, но... Здесь-то решает маневренность, она... Сами видите, не очень маневренная. Хотя я еще не очень... Далеко не охеренный гонщик. Так, надо догонять их всех. Слышь, ты стоишь у меня на пути, давай, едь или... В общем, непонятно, он, блин, меня только... Охереть, это полный провал. Это, ребят, полный провал.
Так, ладно, неужели сейчас придется свой скилл показывать? Ты сука, блин, паршивая. Ненавижу. Подонок. Какого хера, блин? Ох, ладно. Все, в общем, никакой переигровки, никакого рестарта сейчас. Просто гоним. Мы сейчас просто выиграем. Сосредоточились на гонке и, блин, сука. Какого хера, блядь? Это полный провал, это... Что за херня? Так, давай, гони, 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 гони. Так, будем вот так вот. Блять, я все равно отстаю от них по-жесткому. Тупо не... Так отстал от них, что это жесть какая-то. Ай, блин. Зачем я маслкар выбрал? А кто знал? Блин, что-то мне подсказывало, что не надо было выбирать. Это говно. Хотя я понимаю, что эта машина не такое же говно, блин. Просто на ней надо уметь ездить. Так, свалите нахер. Я сейчас хочу первого догнать. Вот сука, блять. Да что вы творите, подонки паршивые? Я, блин, сейчас в натуре их всех перестреляю. Хотя я понимаю, что я ни хера этого не сделаю, блин. Короче, понятно. Пиздец. Что за бред? Нахер я выбрал этот сраный, блин, консервный. Окей, let's go! Консервную банку. Я же в натуре пожалел, блин, что выбрал это говно. Пошел на. Я тебе сейчас таких, блин, сделаю. Все, хватит с меня. Погнали, погнали. Сейчас я покажу, кто здесь гонщик. Давай. Да нет, на это я уже тоже не куплюсь особо. Почему меня это тормозит, блин, а их нет? Только я врезаюсь в какое-то такое говно, блин. Меня это замедляет. По полной, блин. А им хоть бы хрена с два. Так, все, догоняем и обгоняем, неважно. Задрали обдолбыши. Так, один есть. Мы особо не сошли с дистанции. До свидос, неудачники. О, фак, вот это идиот, блин. Сука, блин. Нахер я взял это говно, нахер. Заново можно, нет?
Ай, было. Начать... Сука, давай, блин. Меня это бесит уже, серьезно. Давай. И... Ладно. Окей. Вот так вот я сделаю. А мне посрать. Да пиздец какой-то, блин, вообще. Так, ладно. Еще раз. Больше никогда на гонке не выберу это говно, блин, не машину. Вы только посмотрите на этот бред. Нахер мне ваше назад, уйдите, блин, нахер. Давай, езжай, блин, тупая колыма. How are you still in this? Первого надо догнать. Ах ты красавчик, пилялся, да? Ну тогда тебе не повезло. Охереть, блин, давай без врезаний всяких. Погнали, погнали, погнали. Только я и ты. Ну же, ну же, ну же. Relax, you where you belong. Shit, you hit me. Dave, you might actually see some competition. Ненавижу. Вот дерьмо поганое. See you later. Watch and learn, baby. Давай, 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 жми корыто, блин. Так, давай, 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 блин. Ну же. Короче, так лучше, блин. Я манал. Пиздец, это вообще такая жопа, блин. Все, последний раз попробуем. Это жесть какая-то, блин. Take it easy. You dick. Don't mess it up, Franklin. Ладно, ребят, я сейчас сосредоточусь на гонке, постараюсь поменьше говорить. Потому что это бред уже, блин. You asshole, move. Это не машина, а хлам какой-то. Я, конечно, люблю маслкары, но, блин, это вообще херня какая-то. Нас преследуют. Сволочуги всякие. Так, где там поворот? Поворот скоро уже.
пошел в жопу. Еще эти, блин, обычные водилы мешаются. Ну, хотя, блин, это мы им мешаемся, естественно. Потому что они едут все нормально. А вот мы, говнюки, такие гоняем, блин. Я не буду сейчас никаких ручников вырубать, блин. Ну его нахер. Я лучше спокойно доеду, потому что переигрывать это уже, блин, просто... хрень какая-то. Я уже заебался, если честно, переигрывать. Оп, трамплинчик. Так, без вот этих всяких заносов, знаю я тебя, блин, развернет еще и все. Прощай, победа. А я что, прошлый раз не... Я прошлый раз не сбил этот стоп? Вроде сбил. Охереть, дежавю. Я случайно не в матрицу играю? Там, где все восстанавливается. Ну, короче, тут финиш. Все, до свидос, ребята. О, боже, у этого говна еще и ручник. Дерьмо. Не, конечно, тачка классная, но, блин. Ладненько, дорогие друзья. Так, что это? JP пропал. Плиз, помоги девушке еще раз позвони, я все объясню вслух. Да иди ты нахер, блин. Что? Ладно, ребят, продолжим уже в следующем выпуске, потому что я тоже немножко подустал. Тебитесь, блин, сытрали. Я тоже немножко подустал с работы, так что... не знаю. Уже в следующий раз. Ну а с вами был Айсугиос. Если вам понравилось видео, то ставьте, естественно, большие пальцы вверх, подписывайтесь на канал и не забывайте оставлять свои комментарии. Спасибо за внимание. До следующей встречи. Всем пока.